Завтра день Конституции Украины. Накануне Приднестровье посетил советник украинского посольства. Он возложил цветы к памятнику Тарасу Шевченко. почему этот праздник большой для Украины? Ну, во-первых, и для украинцев. Во-первых, потому что это первая конституция независимой Украины. Конституция, которая была выстрадана всем народом. И буквально после 1991 года на протяжении пяти лет упорным трудом была принята. Это без преувеличения. И уже вот 15 лет Украина, украинское общество живет за этим документом. Для государств Европы, для нашего окружения Конституция является на самом деле святым документом. И она в большинстве случаев принимается и всенародным голосованием, как, кстати, было и у нас в Приднестровье. Поэтому, конечно, отмечать этот день нужно обязательно. Так же, как и в Приднестровье, на Украине сейчас идет подготовка к внесению изменений в основной закон, отметил украинский дипломат, чтобы привести Конституцию в соответствии с реалиями нынешнего дня. Кроме того, подчеркнул Михаил Харишин, у Приднестровья и Украины в том, что касается Конституции, есть историческая связь. Здесь, как мы знаем немножко историю, здесь был принят первый, можно сказать, современный конституционный проект в Бендерах 300 лет тому назад. Гетманом Украины Филиппом Орликом, Конституция Украины, которая заложила основы отношений между властью и народом. Общественный договор был. Кстати, это первая Конституция, которая была принята вообще в мире. На этой встрече отметили День Конституции Украины будет отмечать около трети жителей Приднестровья. Примерно столько по официальной статистике в республике этнических украинцев.